Давно я видел, не снимал. Все шуркаться, шуркаться. Пойдем, Буля, дальше. В Днепре гуляю. Красота, солнышко. Дождя нет. Тут два дня дождь был. На него выгуляли. Пойдем, Булечка, пойдем. Пойдем дальше. Вот здорово. Вчера вечером идем домой. А пацаны, которые с нами в футбол гуляют, висят на ветке. Кто-то ветку большую чуть-чуть отломал. И она прям, так сказать, прямо на поле. И мешает им в футбол гулять. Увидели нас. Ой, Буля, ой, футбол. А этот мальчик говорит, нет, надо сначала дело сделать. Ветку надо отломать, чтобы удобно было играть. И опять на этой ветке повисли. Висят вдвоем, дергаются. А она его большая, не отламывается. А Буля стоит около мячика. Такая, как футболистка, лапу на мячик положила. И смотрит. А почему никто в футбол не играет? Я говорю, Буля, помогать надо. Помогай. И она со всей прыти на эту ветку. И так ее дергает, дергает. Откусит кусочек, отплюнет. А они висят на этой ветке. Гогочут. Ой, Буля сильная. Ветку откусит, отплюнет, откинет, оттащит чуть-чуть в сторону. Кто-то из пацанов спрыгивает. Хватает ветку, несет в мусорку. И опять гогочут на этой ветке. Но пока ей рост позволял, она усердно их рвала. Вот. А потом-то не достают. Они, Буля, еще чуть-чуть. Буля, еще чуть-чуть. Я говорю, ну все, рост не позволяет. Я говорю, не достает Буля. Они пытались ее на руки брать, аж мои вышиб. Ой, Буля, куда пошла? Буля, нельзя туда. Пошла купаться. Жарко, собачонка. Пойдем дальше, там спуск хороший есть. Пойдем дальше. Нет, тут нашла спуск. Короче, пришлось мне дело доделывать. Отломала, как могла, на свой рост. Ветка действительно крепкая такая попалась. И вот, значит, у все упыхавшиеся, Буля улеглась, дышит так тяжело. А мальчик этот подходит ко мне, Давид зовут, и говорит, а раньше я собак не любил. И говорит, а теперь я люблю вашу Булю. Говорит, она с нами в футбол гуляет. Она такая сильная. Она нам ветку помогла оторвать. Говорит, она вообще супер собака. Она со всеми дружит. Она такая добрая. Говорит, ваша собака супер Буля. Говорит, вот, так что у нас супер Буля. Буля молодец. Буля умница. Много среди собак. Пойдем, Буля, дальше. Вот. Супер собака. Вот до года хламонка была. Неугомонная, не слушалась. Тащила меня вообще. Я только успевала, пыхтела, за ним бегала. А теперь, видите, без поводочка идет рядышком. А то ж ей было и то надо, и то надо. И везде надо, и везде бежит.
Буля, ко мне. Ко мне. Вот какая у меня собака, молодец. Супер собака. Пошли дальше. Сколько ты ее сейчас? На 14 февраля родилась. Это март, апрель, май, июнь, июль. Июль. Год и 5 месяцев. А уже нормально. Гуляем на комфорте. Никуда не летит. Рядышком. Далеко не отходит. На камне идет. Идем, Буля, вот тут спуск хороший. Иди купаться, Буля. Ага, здесь. Буля, иди купаться, Буля. Буля, иди купаться. Пошли купаться. Побежали купаться. Против солнца совсем не видно, что снимаю. Что, не будешь купаться? Не завалиться. Тут дожди, Буля. Скользко. Ты куда пошла? Буля, ты куда пошла? Вот она, зверь. Ну, иди купаться. Не пойдешь? Ну, она уже сегодня покупалась один раз, второй раз, видите, не желает. Все, тогда пойдем дальше. Моя суперсобака. Помнит видео, когда мы тут первый раз после паводка гуляли. Как тут все было. О, какие дебри. Все зелененько, все красивенько. Тут прям так мрачно. Все повалено. Завалено. Сейчас красиво, зелень много.